Доброе утро всем тем, кто проснулся и готов вместе сейчас со мной окунуться в мир фитнеса. Приглашаю всех встать перед вашими экранами, отложить на 5 минут все свои дела и со мной подвигаться в стиле классической аэробики. Готовы? Правая марш. Марш, марш. Вдох, выдох и вправо приставной шаг, степ-тач. Вправо, влево. Молодцы. Еще. 4, 3, 2, 1. Добавляем круг плечами назад, назад. Дышим, дышим. Вдох, выдох. 4, 3, 2, 1. И руки вверх, вверх. Молодцы. Еще. Руки в тонусе. 4, 3, 2, 1. И руки в стороны. Хоп. Со мной. Еще. В стороны. Осталось 4, 3, 2. И меняем базовый шаг. Руки на пояс. Open step. На носок. Open step. 4. Молодцы. Еще. Вниз. 3, 2, 1. Добавляем руку в сторону. Оп. Еще. Хорошо. Еще интенсивней. 4. Я все вижу. 3, 2. Последний. И меняем руку. Наверх. Вверх. Выдох. Выдох. Осталось 4. И, внимание, обе вверх. Вверх. 4, 3, 2, 1. И кёл захлёст. Пяткой достаем до ягодиц. И вверх. Выдох. Еще. Колено смотрит в пол. Хоп. Внимание. 2 раза. Дабл кёл. Еще 4. 3. Молодцы. 2. Внимание. Лифт сайд. Ногу в сторону. Еще. 4, 3, 2, 1. И дабл лифт сайд. Все по 2. Хоп. Еще 2. Поднимайте ногу выше. Осталось 4, 3, 2. И правая марш. Еще. Руки наверх. Вдох. Выдох. Еще раз вдох. Выдох. И последний раз. Ноги на ширине плеч. Я уверена, у вас все получилось. Удачного вам, хорошего дня.